Адель, бычи, Адель Чкотова всего 3 месяца. Ее маленький мир пока лишен красок и света. Малышка мягко улыбается в ответ на голос, тянет крошечные ручки и, словно не ведая о болезни, доверчиво встречает каждый новый день. Мама шепчет ласковые слова и мечтает о том дне, когда дочь увидит солнце, цветы и улыбки близких. Однако врачебный диагноз рушит эти простые мечты. У Адель микрофталем – редкое заболевание, требующее сложной операции и дальнейшей реабилитации. Родилась она в срок, хорошо, беременность хорошо протекала. А за всю беременность двое детей дома коклюшем заболели. В том году зимой вспышка была, коклюшем заболели. Я особо так не ощутила, но по анализам сказали, что я тоже заболела. Это была уже 16-я неделя. Когда она родилась, один глаз открылся, а другой закрытый был. Диагноз подтвердили в Сочи и в Москве. Родители вышли на одну из ведущих клиник Израиля. И у этой борьбы есть четкий план и реальный шанс на успех. Ведущие израильские специалисты готовы помочь Адель. Профессоры проведут ювелирную диагностику и определят, можно ли сохранить и восстановить зрение малышки. Если нет, они сделают все, чтобы провести щадящую операцию и установить современный имплант, который позволит Адель жить полноценной жизнью без физических и психологических травм. Имплантацию, никаких шансов не дали, просто имплантацию и езжайте домой. Я приехала, подумала и начала спрашивать, что к чему, как. Это диагноз не часто встречаемый. Потом как-то вышла в Израиль, узнала, что есть там новая технология, что можно узнать, видит ли глаз. Посмотрели видео, ее диагнозы, там две профессора. Один говорит, что видит, другой говорит, не видит. Для этого, сказали, должны ребенка увидеть. Диагноз у Адель выявлен с рождения. Микрофталем – это состояние, при котором глаз значительно меньше нормального и в зависимости от степени заболевания страдают его функции. Чаще всего связан с генетическими причинами, внутриутробными инфекциями, а также с дефицитом витамина А. Об этом отметила практикующий педиатр Лабквест, член попечительского совета фонда Ашана Астанда Кварчья. На сегодняшний день ребенку диагностирован микрофталем 3-й степени, что говорит о значительном снижении функций, практически отсутствием зрения. Но израильские врачи дают нам надежду на то, что при дополнительной диагностике, которую они проведут у себя, если же хоть немного глаз сохранен, если есть зрение, хоть незначительное, они сохранят собственный глаз, проведя операцию с расширением век. Но если вдруг все-таки выяснится, что диагноз подтверждается и ребенок незрячий, глаз этот не видит, то в таком случае будет проводиться эстетическая операция с энукляцией глаза и установкой протеза. На данный момент в клинике установлена копилка добра. Каждый, кто может, мог бы оставлять небольшую помощь, чтобы помочь ребенку. Семья окружила Адель любовью и теплом, но их силы и ресурсы ограничены. Они обратились в культурно-благотворительный фонд Ашана, который открыл сбор средств на лечение. Каждая пожертвованная сумма – это шаг к операции и возможность для маленькой Адель увидеть мир, которого она пока не знает. Семья трехмесячная Адель с таким серьезным и редким заболеванием обратилась к нам в фонд за помощью, а так как сумма лечения 3 675 000 неподъемна для этой семьи. Самостоятельно оплатить такое дорогостоящее лечение они не в состоянии. И именно поэтому мы запустили сбор средств на лечение маленькой Адель. Мы не сомневаемся, что в очередной раз жители нашей страны поддержат нашу маленькую подопечную, и сумма соберется в короткие сроки. Каждый из нас, каждый человек имеет возможность сделать пожертвование. Все способы пожертвования указаны у нас на сайте, на наших официальных страничках, в социальных сетях. Каждый рубль, он важен. Только объединив усилия, можно собрать необходимую сумму. Помочь Адель можно, отправив СМС со словом «Добро» на короткий номер 5050. О других способах помощи можно узнать по телефону 773 50 50 или на официальном сайте КБФ Ашана. Подарим Адель шанс увидеть мир во всех его красках. Шазина Ханагу, Рамо Камке, Абхазское телевидение.